Во-первых, поздравить всех с великим праздником 9 мая, всех наших ветеранов, День памяти, великий праздник. Вот. Я знаю, что в эти дни очень много Николай выиграл матчей, статистика, которая была приведена, вот я это учитывал тоже вместе со своими помощниками, что мы должны немножко нарушить эту статистику. К сожалению, не удалось то, что не удалось э, реализовать, то, что мы реализовать должны были. Это раз. Вот. По некоторым моменты, я просто не буду высказываться, молчу, эмоции есть эмоции. Вот. Результатом мы довольны, но хотелось бы больше. Вот. То, что в конце э, команда, естественно, перешла соперника на навал, это игра дома и заставлял э, болельщик, можно так сказать, вот. То, что вы видели, что произошло в конце, я не хочу ничего говорить, это уже говоришь, что с одной тазика переливаешь в другой, а волосы не там. Нет смысла не это обсуждать. Скажу о свою команду, что нравилась самоотдача. Вот. Сразу комбинационный футбол, плюс ну, то, что, конечно, у нас э, выпало два футболиста основного состава, мы немножко подкорректировали состав. Ну, ребята, я думаю, что кашу не испортили, конечно, хотели немножко эти ниточки, не, то не совсем так работали, как нужно. Ну, поздравить всех ребят, тем более у нашего президента завтра главы корпорации, депутата Верховного Совета Березкина Максима. Станислава Семеновича, прошу прощения, день рождения. Вот, я думаю, что своей игрой и результатом преподнесли ему подарок. Поздравить его от всей команды. Сейчас команда попросила мне это передать теплые слова пожелания. Вот. Поздравить команду в целом. Вот. И пожелать Николаю, что наконец то, что наконец-то начало приходить много любителей футбола, спорта на матч. Вот. Это очень приятно всегда играть при таком количестве людей. Конечно, у нас... хотелось бы, чтобы у нас в Кировограде столько людей ходило на стадион. Вот. Чтобы да, поддерживали свою команду. Она окрыляет. Конечно, поблагодарить ребят, что они устояли как психологически, вот так и можно сказать, что можно при счете 2-1 забивать, если бы Манов забил, я думаю, что результат был бы уже в нашу пользу, мы спокойно бы довели матч до логического завершения. А так эта нервозность привела к вот этому э, негативному, негативной концовке, которая футбол наш не красит. То есть, в принципе, ничья, вот, на Ваш взгляд, она... она или да, вы потеряли здесь очки? Вы потеряли здесь два это, очка или приобрели? одно потеряли два очка. Это по игре. Учитывая, что ваша команда находится на четвертом месте, но в шаге от третьего места, каковы задачи команды на сезон и когда команда будет настроена на премьер? Вы знаете, этот вопрос э, уже давным-давно поднимался. И он поднимается каждым, э, после нашей удачной игры, каждым корреспондентом. Я просто оставлю вас наедине с нашим пресс-атташе. Вы можете говорить сутками, потому что, если вы внимательно следили за нашей той пресс-конференцией, то можно можете посмотреть на сайте, я там да. все подробно сказал, на нашем сайте. Там очень большое интервью, обоширенное. Но да в любом случае задача – этот сезон. Конечно, есть задача. Задача а – в Призыв призы, все реально возможно. Почему нет? Я футболиста настраиваю на каждый матч на победу. Вот, я прибываю им, то есть мы с, неправильно, мы с помощниками прибываем психологию победителя в каждом матче. Философия, которая у нас работает сейчас в клубе, это победа прежде всего. То есть клуб клуб должны работать все. На футболиста должна работать целая структура, чтобы футболист ни о чем не думал. Мы к этому только идем, мы делаем только маленькие-маленькие шажочки. Маленькие. А нам, чтобы туда войти, нам надо вот такой громадный путь пройти. Ну, в принципе, я считаю, что мы потеряли два очка. Хоть и проигрывали по ходу матча, но вначале все-таки выигрывали. Надо было забить тревогу. В том, что мы все-таки отыграем, сомнений не было. Зная свою команду, что обычно. Но в большинстве случаев мы прыгаем, потом все-таки находим в себе силы, отрываемся. Выпали сегодня центр поля у нас выпал, поэтому сделали замены и во втором тайме надо было отрываться, выпустили второго нападающего Барка. В принципе были еще моменты, но еще вышел капитан команды на замену не вошел в игру. И когда взял мяч, пошел бить пенальти, мне надо было это остановить, но просто назначить другого человека, потому что видно было, что он не уверен. И я хотел и сказал на скамейке, на наверное, чтобы черни пробил. Ну, потом, думаю, все-таки капитан в возрасте, ну, а ты играл опытный футболист, Он раз берет мяч с такой уверенностью, значит, должен забить. Вот. В прошлый раз, когда было пенальти, я его послал, чтобы он бил, потому что шел бить другой футболист. Он... Тут сегодня чуть-чуть, все-таки мнение первое было правильно, надо было наверное, настоять и крикнуть. Кучеренка не было, да? Да, Кучеренка не было, но Черни мог это сделать спокойно и полнотворно. Как бы, то, что капитан и и опытный футболист это где-то сдержал. У любого другого понятно, что я бы не дал бы пробить, поменял бы. Ну, в общем, играли с командой, которая в весенней, в весенней части чемпионата на первом месте, поэтому, как бы, если смотреть со стороны, вроде неплохой результат. И то, что мы забиваем уже больше одного мяча, тоже радует. Ну, где-то ошибались в простых ситуациях. Вот тут меня волнует, когда в простых ситуациях это или усталость, или надо еще думать, не могу, не могу понять почему. Что можно ошибаться, когда там новоходовая комбинация, или когда быстро идет контратака, но когда простые ситуации там на 3 метра мяч надо отдать, и отдаем в спину, а игрок вот уже пробежал, и он вот так вот. Как бы вот эти моменты надо. И тут разобраться, над ними поработать. Пожалуйста. Руслан Михайлович, вы сказали, что выпал, э, выпал центр. Я так понимаю, центр нападения вы в не виду? Нет, защиты. А, защ защита пункт защиты, но факт, что мы раньше все внимание, что у нас провальная левая левый фланг обороны, а сегодня почему-то два игрока действительно приняли мяч и без препятствия пошли в штрафную, но один изобили головы практически. Без сопротивления. Ну, два удара, два года. Ну да, так вот где-то, что и, и средняя часть за, защиты тоже у нас хромает. Ну понятно, если по защите провал, то где-то пойдет и центральная линия защиты, тоже ошибки, потому что сама грузка пошла на них, и где-то они их не держали в серединке, поэтому и прошли они так легко, а еще и получили два удара таких удачно если первого гола не было же желание сказать ребятам поплотнее в серединке нет? перерывы сказать